В общем, мы решили эту ярмарку сделать, как бы уже была идея, уже это не наша. 20 числа мы делали на Святого Николая. Решили повторить, собрать для бойцов на то и также для детей с болезней Винил Кертенурия. Мы обратились в облдержадминистрацию администрацию за помощь нам Катаманчу. Она помогла нам В організації підключитися к електричству і допомогти з там, со школи, то вона допомогла організувати нам. Вот. Також дендропарк нам допомог з самоваром і сладкую вату предоставили апаратуру нам. Ну, а так, Живая Надежда, это очень много людей, там, выпечку нам, домашняя выпечка, напекли э, из церкви. Вот. Ну, в основном люди, как бы, которые отозвались, там, с выпечкой, там, и так помочь нам постоять здесь в организации. Э, также был здесь в начале программы э, Солнечный Зайчик, э, Центр Розвитой, э, вот, и они провели такую детскую программу, очень интересно. Мы очень благодарны за помощь вот, тоже порадовали и детишек, и всех нас, и взрослых тоже. Вот, огромное им спасибо. Ну, вот а так в основном люди, там, своими силами. Ну, а организаторы, как народная самооборона Кировоград.